Сергей Владимирович Михалков. Баська, морской индюк. Индюк завидовал гусям, что могут плавать там и сям. Короче говоря, его к воде тянул. На реки, на озера, на моря, откуда иногда соленым ветром. Везет же индюкам. Индюк попал на флот. Индюк по-флотски ест, индюк по-флотски пьет. В тельняшку он одет, как ходят все на флоте. Но вот вы его и силой не столкнете. Подальше от воды, на суше он живет. А если с берега увидит вдруг волну, то уж кричит: тону! Заехал раз индюк домой, на птичий двор, и произвел фурор. О нем лишь только разговор. Какой морек? Ах, удахчут куры. Какой жаргон? А как татуировано? А мы живем за петухами. Тур. Надулся наш индюк, вдруг став героем дня. Хвост распустил, а сам, что было сил, хотя особенно никто и не просил, заголосил: родня, берите все пример с меня, довольно вам в пыли купаться. Я водоплавающий, братцы, жить не могу без корабля, аврал, форштевень, брамселя. Захлопал крылья весь птичий двор вокруг. Как мы горды, нас посетил индюк. И даже сам петух пропел: ку-ка-ре-ку, воздав хвалу. Так прячутся нахалы и невежды за громкие слова. Пышные одежды.